меня есть еще 4 баночки, которые вы практически никогда не видите. У меня до них не доходят руки вам показать. Первое — это альфа-липолевая кислота, которая круто чистит организм. То есть, если я не пью детокс, я все равно прочищаю альфа-липолевой, особенно свою печенку. С печенкой у меня явная проблема, потому что у меня есть кисты, миома, у меня есть папиллома, у меня есть камни в желчном. И это говорит ровно о том, что печень работает плохо. То есть она выдает густую желчь, и надо протоки постоянно прочищать. Крутейшая история. Сами понимаете, ее надо пить за полчаса до еды. Тогда она абсолютно хорошо работает. Это я пью утром. И вот эти 3 чудесных баночки я пью вечером. Магний. Видите? Он у нас участвует в 300 реакциях организма. Это тот как раз продукт, который, вы вот так, все, нет магния. Он быстро улетучивается, и мало продуктов, в которых он содержится. Поэтому по одной капсуле в ночь у меня уже стабильно уходит. Плюс мелатонин. Я тоже пью по одной капсуле в ночь, у меня уходит. Почему? Муж у меня храпит так, что иногда соседи стучат по стенам. Так пух, пух, пух. Но когда я пью магний, один мелатонин, я сплю. И ничего меня не будет, и мне хорошо. Спонсор моего сна. И плюс на ночь я пропиваю кальций. Я восстанавливаю ногти. Если заметили, я без маникюра, не без маникюра, без шелака, потому что что-то они убились. Вот. И у меня они уже хорошенькие отрастают. И я себе пропить решила на ночь хорошо пить кальций. Вот эти 2 пилюлечки, 4 баночки я пью на ночь.